Так, здравствуйте. Розпаковочки, давно не було розпаковочки, кажуть, всі, Максим сніми нам розпаковочки. А я що, не распаковочки? нам розпаковочки, вам распаковочки. Ну я вже все розпакував, я дивлюсь на донизу, тому що я це не сположу, і зараз вам буду залишити і показувати. А в чому суть? Тему, тему це якийсь новий AliExpress. І за перший раз вони мені кучу скидок надарили, і я потратив 30 доларів. 30 доларів це 1200 гривень. 1200 гривень, що ми маємо на ці гроші. Ми маємо, Моя малышка, это бесценно и бескоштовно пока что, да? Так, бежи, а ты теперь а мы будем дивиться. Так, потребление. Потребление, это монопод э, для телефона. Такая штука, оп-оп, поставлю сюда, телефон зафиксировал, оп-оп, и можно снимать свое лицо. И прикольного что отдельно есть пульт э, для фоткания. Вот, пульт работает, все хорошо, монопод работает. Е-то е. Далее, туда же лампа. Взял не потому, что чтобы снимать себя, а потому, что прикольный свет получается. Я потом покажу отдельно, как он у сработает. Прикольный свет, красивый, можно как ночничок использовать тоже на такой, на такой треножке. Вот. Дальше есть вот такая лампа. Я пока не понял, как ее включить. Но в чем суть, что она в темноте ставится, и когда бачу какое-то то она то она включается сама. Я ее чуть-чуть зарядил, сейчас пойду до в темноте поцеплю и проверим с ними покажу. Дальше что? Дальше, дальше что? Дальше зубная щетка. О, такая красивая розовая, прикиньте. Классно. Классно зубная щетка, 4 насадки. У меня закончились насадки, а я не знал, где их купить. Поэтому решил взять заново щетку. Четыре розовых насадки. Вот тут заглушечка раз, чтобы вода не попала. Снимаешь. тут заглушечка два, чтобы вода не попала. Класс. Э, классная заглушечка, э, щеточка. Красивенько, приятно лежать в руке. Э, фигача, что Ну, типа, типа, очень сильно фигача, если надо сильно. Класс, мне нравится. Пока что нравится. Дальше, что? Альбом для маленьких фотографий с э, фиджика. Э, вот. Э, ну, прикольно, типа, фотки сюда пофигачил, фотки тут теперь лежат. Классно-классно. Из минусов, э, вот, вот они вот вставляются неплотно, дофига места больше, чем фотка, и поэтому они прыгают туда-сюда. И в одном месте, я, когда вставляю фотку, чуть надорвал, то есть слабенький, хлипенький. Но, в принципе, хай будет, чтобы они не валялись по всей хате. Так, дальше что? Осталось две штучки вкусных, самых вкусных штучек. Есть вот такие принтер, вот такие вот принтер с телефона, отключил по Bluetooth за телефона и печатаешь фотки. Вот я напечатал марка, смотрите какой красивый марк. Ну, ну. А, ось я напечатал себе и порвал. <laughs> а, прикольно, печатаю быстро, вчера и классно, просто температурой а, тепловые вот это вот на ленте, то есть а, шо, то есть не надо покупать всякую фотобумагу дорогую или еще откинуть то довольно дешевле. А, из минусов я себе порвал, потому что тут немає зубчиков. То есть нельзя вот так вот просто легко так хлоп и содрать. Надо как-то аккуратненько, аккуратненько, либо ножничком срезать. Вот. Ну, э, в целом, я так побачил по приложению, что там э, можно печатать фотки, можно размер, можно маленькую такую штучку напечатать, типа, он чуть-чуть только вылизанный, будет бумагу тратить, то есть можно какие-то стикерочки куда-то подписывать, или... вот, потому что именно фотки печатать применение я не нашел. Но можно еще купить же клеющуюся штуку и печатать стикеры и клеить их куда-нибудь. Так, что, ласт, ласт штука. Ласт штука, это вот такая лампа. Как космонавт, понятно? Только не космонавт, короче. Ставишь ее вот так вот в и вот так вот воно отсюда, вот так вот на потолок, и вот так вот небо красиво. Вот. Прикольно. Выглядит классно. Вот так вот открывается, и тут ты меняешь насадочки. А какие насадочки, спросите вы? А тут в комплекте две пачки по шесть насадок, кроме этой. То есть 13 штук в сумме получается. В пачки вот такие вот коробочки, получается, лежать разные планеты, тут разные планеты, разные системы, там Луна, звезды и все такое. И в каждой коробочке лежит отдельная сотка, то есть 13 вариантов режимов штуки есть. прикольно, прикольно. Тут классные USB Type-C, вот этот затрипанный на Алике, на все. Обычно, ну ладно, это суть валика, ну короче, обычно все на микро USB. Тут нормальный Type-C, тут салфеточку положил в комплект. Ничего себе, это что такое вообще? А, вот, снимем потом в темноте, я по все работаю и покажем вам отдельно. Итак, вот все наши лампы я поставил в туалете, к бачкам туалет. А, и у все такое небо, например, и звездную систему включил. Звездную систему. Шо? Ну, и, короче, вы поняли. А, так, у все так оно показывает. Воно крутится, воно плохо видно тут, ну, у тебя синяя планетка была вот тут раньше. Видите? Ну, плывай, плывай чуть-чуть. Красиво. И прикольно, что фокус настраивается. То есть я под разный потолок, в высоту типа. Бачите, вот оно нарастут, что ты крутишь, настраиваешь. Чтобы было четко. Оп-оп. Ну, вроде четко, типа, нормально. Вот, дальше. Лампа маленькая. Лампа маленькая, он ее включил. Не включил, на самом деле. Сейчас половлю, смотри. Я встаю, она такая. Ой, я бачу тело, и включилась. Прикольно. Свиты очень тускло прям капец, как тускло, но, в принципе, видно, все становится. Так что норм.